Как напугать парня с помощью поп-ит? Для этого берем самый простой поп-ит. Вот он. Мне понадобятся кристаллы. Сори. Просыпаем кристаллы. Упс, а лучше в коробочку. Хотя нам понадобится только 2. Ну так что, берем спиннер. Спиннер это не в этом видео. В общем, берем драгоценности и засыпаем внутрь на глазах у парня. И говорим ему: если ты мне не даришь цветы, то посмотри, что с тобой станет. А меня смотри на Star Slime в YouTube.